Итак, друзья, мы находимся в Италии и начинаем обследование. Смотри, что интересно. Сколько здесь не ступала нога человека, сюда зашел растение, плющ. Видишь? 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 То есть, сколько здесь не ступала нога человека. То есть, если мы посмотрим, как здание укутало растение, то есть природа практически поглотила эту часть здания. И она пошла в обход внутрь здания. Это сколько же лет здесь не ступала нога человека, а? Блин, а это кухонка, смотрите. То есть итальянцы готовили вот здесь пиццу на летней кухне. И вот в жару здесь был столик, где они тусовались. И это было общее строение какое-то. Офигеть, что это за история? Вход в дом, и здесь сразу пугающая трещина, смотрите. Удар пришелся на перемычку. Перемычечка не выдержала. И здесь что интересно, почему? Потому что заполнение идет кирпичом, а фасадная часть, она более тяжелая. И вот эти стяжки, вот стяжечка, они как бы есть, но, видимо, что-то пошло не так. И трещина, я бы ее назвал пугающе прогрессивная. Нужен бандажик, чтобы ее стягивать. Если не выдержала перемычка, это печально. Это печально. Интересная история. Вентиляционное окно в наше современное время запускает эту вентиляцию. А здесь она выходит вот здесь. Просто циркуляция, когда лишнее тепло поднимается. Если бы она отсюда, было бы расхолажение здания. А отсюда давление на нее жмет, и она уходит. В основном для того, чтобы уходила отсюда сырость, влага. Сейчас мы зашли. У нас получается это вход со двора. Это вход с улицы. Первое помещение на 10 квадратов здесь. На 12 помещений здесь. Здесь примерный холл на 25 квадратных метров. Очень интересный, с арочками. Без усусиков тут никак. Наша задача сохранить вот эту историю, чтобы кирпичик этот сохранился. Он должен быть сохранен. Здесь 3 окна. Вряд ли нам нужно будет сохранять эти ставни и решетки, потому что они во дворе. Все-таки надо будет осовременивать это как-то. Это все-таки не замок в привычном понимании. Выход на улицу. Еще раз говорю, здесь не ступала нога человека. Это малое помещение, наверняка использовалось как пристройка для улицы, для чего-то такого. Дальше лестница наверх. И довести его до состояния хуже, чем это здание, еще потратив квартиру кучу денег. То есть, чтобы отсюда был общий вход, может быть, она там совсем закрытая будет. Отлично сохранившееся дерево. То есть она как, ну, то есть если мы убираем все комнаты... Дерево просто в идеале. Вплоть до того, что его обратно нужно будет использовать. Но это ладно, это фольклор, который лишний. Поднимаемся наверх по левую сторону. 20-квадратная комната. Конечно же, здесь дверь дерева немного хуже. Балочная часть сохранилась в хорошем состоянии. Поворачиваем сюда. Здесь лежит какой-то труп. Дерево в прекрасном состоянии. 2 окна на улицу. Проседание по центру 3 сантика, но не стагнирующее. Тут начинается повеселей. Концы балок проблема. И как обычно удар на перемычку. Перемычки не держат, и группы перемычек, понятно, придется менять. Что же здесь спрятано? Выход на террасу. Офигеть. Если вот эта терраса, я уже влюбился.
пальмы. Терраса Шикардос. Квадратов, наверное, на 35. Примерно на 35. И, конечно же, спальня. Вот тут надо начинать бояться. Моя любимая история. Здание фасада подтащило в бок. Надо будет бандаж делать. Разрыв где-то до 3 сантиметров. Сквозной. Держится за счет балок и якорей. Беда в том, что якорь не сплошной, а якорь наверняка просто держит балку. Да. Проблема в том, что якорь был забит просто в балку перекрытия. Ну, в дешевом исполнении это хорошая история. Но, разумеется, он подался чуть-чуть, и вот он тащит. Хотите рухнуть этот дом, перепилите вот эту балку. Я помню, мы в Амстердаме сидели, пилили эту балку и чуть не запороли объект. Концы подгнивают. Здесь можно видеть эту историю. Вот она. Вот она, проблемка-то найдена. Вот она. Я ее сфоткаю. Видишь, что происходит? Выломан якорь, и он больше не держит эту фасадную стену, и начинается процесс разрушения. Прикол в том, что это стоять может еще 200 лет. Но если сюда зайдут горе-строители и начнут реконструкцию, парни из Польши, например, то и они здесь будут похоронены. И местным это доставит немножко развлечения, скажем, приехали тут гастарбайтеры. Давайте, ладно, по делу. Это наш второй этаж. По второму этажу мы заходим. У нас симпатичное окно. Спальня в 25 квадратов. Идем дальше. Спальня в 25 квадратов. Терраса 25 квадратов. Все пропорционально. И здесь квадратов 30 спальня. Это у нас выглядит второй этаж. А мы поднимаемся на третий этаж. Пошли. Третий этаж мансардный. Самый дорогой. О, блядь. И самый интересный. Трупов здесь нету. Крыс тоже нету. Кайф. Дайте покайфовать. Класс. Ну, здравствуй, брат. Я дома. Я буду тебя фоткать и охеревать. Во-первых, выскажу свое уважение. А вы понимаете, что эта черепица весит тонн 10? Тонн 10. И да, здесь не так много, чтобы сломать этот дом. И она разъехалась. Просто перепиливаем, и домика больше нету. Но мы начнем с нуля. Блять. Хотелось мне высказаться. Дереву жопа. Дерево это не восстанавливается. Из радости жизни мне нравится отцентрованное окно. То есть, если мы ставим здесь кровать, это будет романтик. Как нам сохранить вот эту черепицу? Хотелось бы получить консультацию у архитектора. Ранее было сделано протезирование уже здесь, балки. Здесь надо думать. Я вот так сходу, с налета не крикну, как здесь жить дальше. Я год не назову. Кованые здесь, наверное, по сей день. И надпись оригинальная сохранена. Но это монтажная надпись. Название кирпичика меня не удивишь. Значит, смотрите, по 30 и по 70 балка. Контур балки по 2,5. Для чего были эти соединения, мне непонятно. Понятно. Здесь были грызуны крысы, и они ставили на платки и забивали. Когда крыса прогрызала очередную дырку, они латали ее. Это значит, здесь хранилась какая-то пища. Эти сволочи сюда перлись. Камин, конечно, интересен. Но при всем уважении он открытый, и он не спалил дом. Я не вижу тут никакой защиты. Да, он был рабочий. Смотри, шипер. Проверим, насколько он был рабочий. Перемычка. Знаешь, да, что эти перемычки усыхали? Но я здесь не вижу эту усушку.
Значит, смотрите, на крыше я нахожусь, и я на дурочку не вскрывая, скажу так, что вот эта вот часть, она вся в идеале. У нас одно проблемное место и второе проблемное место. Вопрос, сколько у нас будет бюджет, чтобы сюда вваливать. Мне надо немножко отдышаться, а встретимся с вами в следующем ролике.